До начала учебного года еще целый месяц. Наслаждаясь летними днями, теплым морем и возможностью утром поспать подольше, дети не вспоминают о школьных буднях. Чего не скажешь о преподавателях. В школе Силачгярда нас встречает директор Амир Караасманаглы. Сегодня в этом учебном заведении учатся 83 школьника. Школа считается одной из лучших во всем районе. Нет недостатка в учителях и учебниках. По словам директора школы, Министерство образования каждый год выдает необходимое количество абхазских учебников. Что касается книг по остальным предметам, родители покупают их самостоятельно. Учителя работают безупречно, хорошо работают, никаких порицаний. Принимаем участие на школьной олимпиаде и также в республиканской олимпиаде. В нашем этом году четверо с 4 класса они отличились, были награждены грамотами. У нас все учителя после войны, как мы приняли учителей, они все работают. Насчет учебников, российских книг нам не хватает. Явно не хватает, но с Абхазии мы получаем книги. Последний раз капитальный ремонт в школе проводился в 2010 году. За это время внутри здания посыпалась штукатурка, какая-то часть школьной мебели пришла в негодность, как и напольное покрытие. Отремонтировать все это собственными силами руководство школы не в состоянии. Само состояние в школе хотелось бы обязательно спортзал иметь. Это мы вопрос ставили перед равно перед администрацией района, перед президентом поставили. Еще одно мнение, что у нас инвалид учится во 2 класс, перешел он, нуждаемся в автобусе. Обязательно нам нужен автобус. К предстоящему учебному году готовится и школа села Гуада. Количество учащихся здесь в 2 раза меньше, чем в Жгярдской школе. Всего 40 ребят. Уже не первый учебный год в школе нет учителей по географии и химии. Тем не менее, дирекция делает все возможное, чтобы дети изучали предметы. К примеру, часто приезжают учителя из села Жгярда. Само здание школы находится не в лучшем состоянии. За все послевоенное время здесь заменили деревянные окна на пластиковые и поменяли крышу в спортзале. Проходит учеба, как полагается. Например, в этом году от Курпатович Кагоба выделил для нашей школы все необходимое, и парты, и стулья. Так, наша школа очень нуждается в капитальном ремонте. Внутри и снаружи нет, как полагается, такого ремонта. У нас в школе нет, самое главное, воды. Очень большая проблема для нас это. Состояние еще одной школы, Кутольской, лишь немногим отличается от предыдущих. Но здесь радует количество учащихся. 160 детей сегодня обучаются в стенах этой школы. К примеру, в прошлом году в 1 класс пошли 26 детей. По словам директора Марины Аннацкой, в этом году за парты сядет больше 15 первоклассников. Все классы разделены на 2 группы. Нет недостатков в преподавателях. Наша школа полностью соответствует всем стандартам обучения, может быть, не совсем современными, но у нас есть все для того, чтобы учащиеся получили в этой школе нормальное среднее образование. У нас школьный инвентарь, школьным инвентарем школа обеспечена полностью. Нет проблем с учебниками, которые издаются в нашей республике. Проблемы с учебниками, которые поступают из Российской Федерации на рынке, цены кусаются, и поэтому каждый предметник заинтересован, чтобы у ребенка был учебник, и поэтому мы стараемся те учебники, которые родители в этом году купили своим детям, чтобы они как-то по меньшей цене передали тем, которые идут им на смену, и как-то стараемся сохранить эти учебники, чтобы они из нашей школы не уходили. Здание Кутольской школы, которому уже более 100 лет и в котором некогда училась большая часть абхазских писателей, уже давно нуждается в капитальном ремонте. Руководство школы надеется, что у детей в скором времени появится возможность заниматься в обновленных классах. Но несмотря даже на это, в классах стоят новые школьные парты и стулья. Совсем недавно в селах возникли разговоры о возможности объединения школ Жгярды, Кутола и Гуады. Свое мнение по этому поводу высказала директор школы села Кутол Марина Нацкая. Если смотреть с экономической точки зрения, то это, конечно, правильно. Содержание обходится государству очень дорого, содержание школы. Но если смотреть, вот как раньше было, в
в каждом селе старались церковно-приходскую школу открыть, чтобы население, а тем более сегодня, когда молодежь собирается в города уходить, для молодежи это как раз-таки для тех, кто колеблется, остаться, не остаться в селе, это для них как раз-таки им на руку будет. Насколько правдивая эта информация и существует ли необходимость в объединении школ, мы узнавали у министра образования и науки Абхазии Адгура Кокоба. По его словам, сегодня речи об объединении этих школ идти не может, так как это создаст множество проблем преподавательскому составу, а также семьям учащихся. И главное, что отметил Адгур Кокоба, такое положение дел в будущем может способствовать резкому уменьшению населения в селах, чего в принципе допускать нельзя. Сария Смыр, Анатолий Малания, Абхазское телевидение.